Имеет место влияние заводов ТО «Тангиш-Шевройл» и на территорию города Атырау, особенно в связи с преобладающими направлениями юго-восточных ветров, что позволяет воздушным массам достигать областного центра в считанные часы. Горькую судьбу Жилойского района повторяет город Атырау, где после строительства рядом завода «Балашак», призванного очищать высокосернистую подсолевую нефть морского месторождения Кашаган, резко выросла заболеваемость у населения онкологией, туберкулезом, аллергией и генетическими отклонениями у новорожденных. На санитарной границе завода продолжает фиксироваться рекордное превышение по сероводороду. При этом планируется расширение проекта, тогда как до сих пор не решена проблема с сероводородом и метанолом на секциях испарения по РЖТО по первому заводу на Карабатане.